Снова И сегодня мы вас научим делать вот такие VR-очки. Google Cardboard, Прямая вещь. Для выготовления Google Cardboard нам потребно будет тонкий картон, ножницы, паяльник, скотч, надруковані шаблони для вирізки окулярів, шприц, Двохсторонній скотч. Клей на вашу вибір. Спершу нам потрібно буде надрукувати шаблони. Силочка на pdf файл буде в описі. Ні, ну я так думаю, для початку нам треба вирізати розпечаточки, потім ми візьмемо скотч. Клей. його на картинку.

Танки, да? нам придется их склеить, а перед мы сделаем линзы для него. Э, так как э, покупать линзы я не хочу смысла, так как у нас все hand-made, ну, почти все, э, то мы просто возьмем и сделаем их э, из бутылки, э, шприца и э, воды. Чтобы сделать линзы, нам надо маркер, крышечка от бутылки, бутылка, э, что-то колющее-режущее и Паяльник и шприц. Так у вас должно получиться, вот так, вот так, да. Теперь мы вырезаем все. Начинаем їх сіпливать докупы. Паяльником погано у нас получается, но ну, мы попробуем взять дермоклей да, і окорабненько тут тоньким словом по краю пиво нанести. Если що ж должно і получить. Нормально, робить. Робить. кусочки, берем термоклей и фигачим. Э, я вам сразу покажу готовый материал. Ну вот что у нас получилось, Макс зараз тестирует, у него типа как галюный венок. Не, ну все-таки у нас получилось, и оно достаточно прекрасно робить. И получается проецируется на один глаз, и на другой отдельно картинка, и, и как бы получается VR. Ну, а по сути она выглядит дуже даже колхозно. О, я добыли ты. Чё, тут реально робить?